Так. Здесь вокруг такая красота, которую невозможно не заснять. В общем, после заката такое бывает. Это как раз в другую сторону от заката. Вот это юг. Там тоже вон костерчик парочка жгет. Я ее, кстати, не первый раз здесь вижу. Ну, как бы и ладно, и хорошо. Так сказать, картина все больше и больше становится интересной. Скажем так, там вообще интересная очень структура. Ну, в общем, всякие типы ходят, поэтому не хочу я это записывать с типами, с этими. Кстати, вот еще. А вот вам еще красивые облачка. Это уже на севере. Нереально, конечно, выглядит. Розовые такие облака. Розово-серые. Серо-буро-малиновые. Вот такая там картинка. Тоже прикольная. В общем, хотелось бы как-то все-таки какой-то итог вывести, что... Да, я еще хотел сказать, что какое-то время назад я делал, просто интересовался темой элит. Тема очень интересная. В самом-то деле, что такое элиты. Я вот, то, что я вижу, она как-то не очень-то обсуждается, скажем так, в прессе. Практически ее нету, этой темы. А исследования научные, кстати, есть. Научные имеется в виду, социологические какие-то. Я вот из той презентации, которую я делал, готовил для своего клуба, просто встречу в этой